Всем привет, за Battle Cats. Богомут, ребята, богомут. Вы помните, наверное, богомута. Блин, дурацкие соседи опять связаны. Давайте возьмем поближе. Ну, чекает, я прокачал его. Стоп. Вот так. И нет, уже беспонтовалось ничего качать. Я хотела сейчас прокачать энергию. Ну и ладно. Ну, где Марк? В общем, Battle Cats Russian, ребята. Зомбятина. Где? Камбоджи. Ну, поняли, ребята, поняли. Защитим Камбоджу от пропагандистов. Ребята. Ништяк, ребята. Мне нравится. Какие спасибо. О, они зарываются? Крокодилы! Какие крокодилы? Так. Ребята, не остановлюсь, пока я не пройду. Давай еще пройдем. Чем мне так трудно? Это же энергия все занимает. Видео будет называться прохождение зомбичков. Зомбичков. Валькирия 2016. Что дешево? Надо перепилку сюда. Видео. Порежем. Ну, не потребуем, ребята. Они восстановятся, ребята, они живут. Ну, что такое конкретно, ребята? Не спас урон, ребята. Так плохо слишком. Потому что такое. О, господи, ребята. Не спорите. Ну, не грубо, ребята. Честно. Ай, не остановилась. Ну, кстати, надо правда все это делать. Дракон. Давайте дракон будем ставить. Нет, это не бросается.
проиграем, ребята. Что ж такое? Ну, не беда. Даже не знаю, что делать, ребята. Мне еще для пытки, ребята, чтобы пройти этот дурацкий уровень. Только этот уровень, пожалуйста, в стримах не надо, хорошо? Давайте теперь он так что. Ну что, ну больше, ну что, я не потом позволю. И давай. Пластиками. Да. Написано. Написано. Ну ты же не собой вырос. Давай, напись. Потом смотрите. Смотрите. Стань. Как мне нравится служить. Держи. Что опять такое? Что за хрень? Так, первый у нас это я. Это здесь последняя... А, нет. Я смотрю, тут еще беру только. Блин. Нет, это что такое? Вот что это? Невозможно количество, я не знаю. Это... Видите? Пожалуйста. Кандидаты. Это станется. Пистолет охренеть. Отвлекся.
Вообще, ребята, мне это уже бесит, честно уже. Я не знаю, что мне делать. А я лежала, а тут мне один не знаю, повторил, ни разу не попал. Почему это взял? По 4, а 4 он присел. Может, просто бросить? Вот он. Быстрее. Живот. Так. Кошелек так не знаю. Не совсем так кошелек, так не знаю. Но так пока что более-менее. Так красиво кофе, ребята. Что посмотрите, ребята, вот видите? И все, труба, ребята. Ну дайте посмотреть, это проверни. Ты не посрать. Что поделать? Я не люблю эту игру. Нечестно, ребята. Это нечестно. Это нечестно, ребят. Это вообще никогда не честно. Это серьезно и честно, ребята. Это серьезно. И ладно. Если еще раз пройду. If it's zombies, it's the empire of cats, or break arms. Cat food rewards. О, господи. Я быстрее живот. А вот скажите там, а вот думайте там. Ну, как ребят, подписывайтесь на канал. Всем увидимся.